Но если говорить о игре в Кременчуге, то команда просто э, хорошо, во-первых, хорошо настроилась и выполнила все те установки, которые были установлены в игру. Те указания мы продумали сильные и слабые стороны Кременчуга, и команда нам под, оказалась под силом, хотя тоже неплохо укомплектована. Вот. И... Сыграли в агрессивный баскетбол, ребята хорошо отыграли все в защите. В нападении взял на себя Липин Тарас и Юрий Кузьминец очень хорошо отыграли и забив львиную долю очков. И все остальные помогли, поэтому плюс командный двух весь от начала до конца. Вот, Может были такие очень качели четверти выдержали и довели дело до победного конца. Что говорите о сегодняшней игре, конечно, кто видел эту игру, видели, что команда Мусон на сегодняшний день очень хорошо укомплектована, усилилась в нашей игре еще двумя игроками, которые были в Суперлиге. И знакомые нам игроки это и Дани, Даниила Козлов, который играл еще, когда наша команда была в Суперлиге за нас. И Панченко, первый номер. Поэтому команда очень хорошо сбалансированного во всех. Плюс грутовой, конечно, для высшей лиги довольно-таки добротно играет во всех играх. И у нас показал, что пока с ним справиться нам тяжело. Хотя наши ребята сегодня, конечно, было очень много ошибок. Проиграли полностью подбор, и тут оправданий никаких нету. Но во многих моментах, опять же, мне понравилось, что игроки боролись хотели показать хороший баскетбол, и в многих моментах он был показан. Хотя, опять же, много глупых ошибок, и по большому счету сегодня только Тарас Нигел в нападении опять тащил за собой команду, а не пошла игра у Юра Кузьминца в нападении. Много фолов получили. И Рома быстро, плюс травма во второй четверти. Вани Семенюка повезли в больницу. Там, скорее всего, перелом какой-то из плюсневых костей. Плюс Волошин получил тоже травму. Калиностопа не играл вторую половину. Видели, что вторую половину мы играли с четырьмя маленькими. Вот. Но все равно спасибо ребятам за игру. Они хотели, показали в некоторых моментах болельщика и думаю, были довольны.